все из-за одной ФПВ. Дальше будут томогавки. Только капитуляция. Только капитуляции другого не может быть. Это сомнению не подлежит. Подставляете перед, перед, перед народом президента. Мы надеемся, что и вы призывного возраста, и до вас дело дойдет. Привет, друзья! Меня зовут Олена Курбанова, и вы на моем YouTube-канале Курбанова Лайф. А это свежий выпуск. Російської антипропаганди їхньої антикринжатини і перепису того, яким боляче як вони страждають від свіжих прильотів. Ви не забувайте лишити нам подобайку і обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф. Бо сьогодні ми вам покажемо таке на Росії. Знову неспокійно. А хто з нами давно, той знає, що я ще понад рік тому пророкувала. Що до росіян почне долітати, долітати в абсолютно різні регіони, і це будуть НПЗ, воїно-промисловий комплекс, і не тільки. Як тільки ми зможемо наростити свої сили, створити безпілотники і не тільки так в них і буде палати. І це ми ще не дочекалися американської згоди використовувати, зокрема, і їхнє озброєння. Тож ми зібрали усі найпрекрасніші, найчудовіші, найпалаючі кадри сьогоднішнього дня, і що відбувалось? Zaparei Сыр, Все сгорит. И за одной блядь, в пиви. Просто сука, все и за одной блядь, в пиви. Слава Олегу. <плодисмент> 赵赵 Сьогодні, звісно, теж вийшла на свої робочі місця. З одного боку, нічого особливого, ми вже все це чули. З іншого боку, безкінечно вони переконують свого глядача в свої правоті і в тому, що тільки вони знають істину. А ще тільки вони вміють аналізувати як світову геополітику, так і ситуацію на фронтах. Понад два роки вони розповідають про те, як увесь світ з ними бореться, а вони два роки перемагають. Тільки результат, як то казав Класик, все ж таки на табло. Это ніяк не скажеться на Україні. Допомощь американців може там зменшатися, збільшуватися. Американці можуть совершать какие-то политические манёвры, но просто так они Україну не выбросят, потому що Росія для них враг. Враг, В потому що конкурент. Они не придумали другой формы взаимодействия с планетой, кроме установления своей гемонии. Ну Россия да, это... это верно. Это верно. То есть Россия... они, глоб... они глобальная империя, конечно, это не обсуждается. Россия на эту гемонию посягает, она и не хочет подчиняться, а она по размерам такова что если Россия не подчиняется, то извините, глобальной уже и нету. Тогда верно, уже тоже. -глобальная. вот. Значит, соответственно, поэтому Россия для них враг в любом случае. Они могут искать разные подходы к России. Они могут душить в объятиях, а могут выстраивать ракетный забор вокруг России. Uh -huh. там могут выстраивать в России Майданы, там могут выпускать против России Украину и так далее. Но то, что они все равно будут бороться с Россией в ближайшие там, лет 10, как минимум, а то и больше, значит, это сомнению не подлежит. То есть Даже если не будут клясться нам в любви, все равно в кармане не будут держать фигу, а за спиной камень. Вот, то есть в этом тут никаких сомнений нет, поэтому существенных этих самых, существенной разницы в администрациях по отношению к России я в перспективе не вижу, а например, их игры на украинском фронте, понимаете, еще неизвестно, что для нас хуже: откровенное, тупое противостояние команды Байдена или маневры Трампа со всяким там миротворчеством. Исключительно важно, чтобы уже сейчас у жителей регионов Донбасса и Новороссии были достойные условия для жизни и работы, чтобы люди видели перспективы для себя, для своих детей на будущее. А это значит, что одновременно с решением приоритетной задачи в области безопасности, а это, безусловно, приоритет номер один, необходимо ускоренными темпами ремонтировать жилье, строить современные дома, социальные и транспортные объекты. Мы с руководителями республик, когда встречаемся, прежде всего на это обращаем внимание. Тот же православный крест у нашего противника, который который, они который хотели... сегодня с церкви людей выгоняет. А логика, ты сегодня бойца хоронишь под крестом, но церковь гонишь. Там полные беспределы, полный идиотизм, понятно. Ну, это что первые их оккупации, не только морские. Нет, морское... скажите мне, ну, конечно, мирные переговоры, о которых говорят сегодня, хотят, да, чтобы русские. Ну, Зеленский тоже сказал, да, фашист, который сказал, mm -hmm. что надо, чтобы э, значит, русские были на мирном переговоре. Ну, понятно, что наши сказали, что мы не пойдем на мирные переговоры, потому что это знак, как минский договор, да? Подписали, что они нападение, прочь, но они же просто обманули, чтобы набрать силы, набрать оружие. Поэтому наши сказали, что только капитуляция. Только капитуляция другого не может быть. И я тоже поддерживаю такое, вот ну, как гражданин Россия поддерживает правильную позицию, потому что это будет очередной обман, и нас но мы уже не можем просто. Это момент в чем заключается, когда были минские соглашения. Мы здесь были, и мы понимали, что нас обманывают по той -то причине, что ну, огонь не прекращался. Но мы же сегодня побеждаем по-любому. Да. Но вот даже если учитывать, что мы сегодня только начинаем, и мы побеждаем, а что будет, если продолжить? Это уже все. Но мы должны продолжать. Какие могут быть переговоры, когда... Есть простая истина. Нация зарождается в войне. Нации украинец нет. Но если мы вступим с ними, как с украинцами, в переговоры, мы ее создадим. Их потом, когда какой-то квадратный сантиметр ты ему оставишь, он разгорится. Да. Это мы оставим своим потомкам. Нас искусственно, уже так, даже больше не искусственно, а насильно сильно с 19 века разделяют на три народа. Русский, белорусы и украинцы. Это всегда был один народ никогда не было это тремя народами. Юридически три государства, но юридически и фактически разные вещи. Если по их логике следовать, тогда здесь, которые проживали русские, они что, не русские? Ну и вы сами за границей были, вы что, перестали быть русскими? Нет. Поэтому по этой логике мы не следуем. И искусственно ничего создавать для наших будущих поколений не будем. Даже страны уже такой не... Внимания. Да. У нас Нет. есть и верховный главнокомандующий, кому слепому мы доверяем. А, да. И доверяем не просто так, а потому что мы для себя понимаем, что он на страну нам пришел именно в нужный момент, как необходимо, мы везде... Дай Бог ему здоровья, дай Бог ему силы выдержать все это, да, до конца довести, потому что а тоже, если бы не он, что, он, нашу Россию бы уничтожили. Да -да, а почему он не, во не воюет-то вот на СВО, от, сын Медведева? А у нас многие сыновья не воюют, уважаемые. Многие а у Сталинами... не воюют. А, а Медведеву бы сказать, дяденька, oh. а почему Медведев, спрашивают у вас сейчас, почему вы не на ленточке, а? Ну, я, так сказать, в свое время... По Понятно. По вот, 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 вот... А вот то, что, что у Сталина да. сыновья были офицерами еще mm. до войны, до войны еще были офицерами, они служили в армии. А почему сразу должен оказаться Илья Медведев в войсках? Ну потому что человеку так хочется. А я подколерился давай, давай Мы надеемся, что и вы призывного возраста и до вас дело дойдет. Если человек говорит, что он вполне призывного возраста, почему он не идет добровольцем? Угу. Это другое. Да, это, это, так, это, другое. Товарищи, это другое. У нас у нас и а, так а, работать некому, понимаете? Работать-то а, некому, он да, он да. и так работает. Ну, да, ну, понятно. Ну, понятно. Без меня большевики обойдутся, дорогие да. мои. Вот это вот есть ответ. До свидания, уважаемые. Вот поставляют сейчас f 16 Важно не то, что их поставляют. У меня другой вопрос для любого эксперта. А почему их сейчас поставляют? Они год назад, они два назад? Почему сейчас? Что находится в головах американцев, чтобы они два года назад не поставили F-16? И вот это главный вопрос, потому что когда любой разумный человек начнет ковыряться, почему это произошло? Вот он поймет, что это вызвано прямо их получением их информации о ходе военных действий и ситуации в Москве исходя из которых они понимают, что ядерного нацеливания на США не будет. Народ к этому не готов. Правящий класс тем более этого не хочет. Соответственно, раз это не будет, можно поставить самолеты. До этого можно поставить хаймеры, до этого можно поставить танки. Все это можно делать. Дальше будут томогавки, А знаєте, де справжнє життя росіян? Ні, ні, звісно, не в їхньому тєліку. не те, що розповідають в теплих, ошатних і дуже дорогих пропагандистських студіях. Правда, вона завжди у соціальних мережах, тому що там життя росіян без купюр, там те, що не вигадується і не намагається вони це якось все прикрасити і подати по особливому. Ні, всю жесть все дніще свого життя. Вони саме там спочатку самі фільмують. а потом выкладывают. Тож, власне, и мы, как и завжди, зробили неймоверну пидбирку социальных мереж россиян. Улица Минусинская, дорога к школе номер 21. Вы, вам президент, не указ, что ли, чтобы сделать дороги к школам? Раскопали реактивную Силаева, там ямы какие. Вам что, президент, не указ, что ли, его указ вам? Какого Ничего не делаете, подставляете перед, перед, перед народом, президентом. Ну посмотрим сейчас, как вы отреагируете. Здравствуйте, друзья. Освободитель. Рассказывает, как ему живется после легкой прогулки. Вот эта вот нога. Впервые она вообще не болела. Вообще и обезболивающие помогали, и все было нормально. Но сейчас это, это невыносимая боль, невыносимая боль вообще. Эх, вернуться бы сейчас назад на свой уютный теплый диван. И никогда, слышите, никогда больше не подписать контрактов с Минобороны. Это даже не боль, это нерв ищет себе пару. В голове серое вещество себе пару не нашло. А теперь нерв на ноге себе ищет пару. Ну, я очень сильно мучаюсь с этим. Ни днем, ни ночью не дает покоя вообще. Выплаты, выплат еще не было по ранению. Вообще, ни одного. <как> Во все банки звонил, какие можно. Нигде, ничего, никак. Ни Минобороны, Никто либо другой. Ну, никто ничего не знает. Там тяжело, там страшно. Это не шутки. А то, когда мы ехали туда, многие улыбались, смеялись, там хихихаха. Когда приехали туда, у них уже улыбка на лице сменилась. А так, парни, все, все печально. Просто все плохо. Комментарий с фронта. Да ты просто счастливчик. Ты хотя бы живым назад обратно уехал. Большинство до сих пор тут в черных пакетах лежит. Русские солдаты это самая такая милосердная, самая гуманная, самая добрая армия в мире. И так было всегда. Вот в силу своей национальной какой-то природы, национальной особенности. И в принципе то же самое есть и у американской армии. Они тоже очень добрые. Нет в них каких-то фашистских, бандеровских каких-то вот червей. Ну, нет этого. У них элита, такая как Байден, такие ярко выраженные психопаты, у них своя такая жуткая идеология. Но... Солдати ісполнителі, вони Совершенно, вот такі, добряки Хто додивився до кінця, то сьогодні від нас отримує зіроньку, у тому числі який у нас сталевих нервів. Ви, друзі, якими щоденно прокачуєте свої скіли. І ми вас із цим вітаємо, тому що. Все те терпіння, якому ми навчилися. Весь цей аналіз і критичне мислення обов'язково допоможуть нам легше пройти увесь непростий шлях до нашої перемоги. Не забувайте коментувати, почути і побачити. Обов'язково лишайте нам сподобайку, тому що тільки так ми можемо розповсюджувати всю зібрану інформацію. Ну і звісно, підписуйтесь обов'язково на YouTube канал Курбанова Лайф. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі.